Лещу восторгами. Не могу. Вчера был показ в парке Зарядье Александра Артемова. Ну, начнем с того, что там неделя моды в Москве началась, и он был как бы открывающим. Ой, я сейчас сижу и пересматриваю его сторис. Вообще, ребята, они, я не знаю, я давно им восторгаюсь. Я еще на Ютубе смотрела, его показ был в метро. Кстати, тоже рекомендation. Там небольшой фильм такой, как он это готовили, как они все это репетировали, как они там вагоны эти договаривались, что надо передвинуть, чтобы на красном фоне что-то будет интересно. Вообще красавчик. Вот. Ну, такие работы прекрасные, они прям... Они вот сейчас, я многие вещи, я на себя надела, и вот, и пошла. И вот я тоже с показа Александра Артемова. Да, это вот мой дизайн. Правда, я уже что-то маленечко тоскую по Total Black, но все равно мне это нравится. Так, ладно, ребята, а то опять у меня уже эротическое шоу начинается. Пошла обедать.